храпите, тогда я иду к вам на помощь. 3 приема, которые нужно делать непосредственно перед сном, и тогда вы выспитесь как младенец. Или покажите эти упражнения тому, кто храпит. Для начала берем костяшки пальцев и проминаем вот таким образом вокруг носа, вокруг спинки носа. Вот такими вот движениями. И повращали переносицу. Так, чтобы вы почувствовали, что дыхание освободилось. Снимаем непосредственно вот здесь все скопления. Вот таким образом костяшечками проминаем, расслабляем. Далее нам нужно укреплять язык и горло. Сначала вытягиваем язык вниз и вверх, к подбородку и к носу. Таким образом сделали 30 раз. И следующее вам нужно, запрокинув голову наверх, вот таким образом вытянуть язык вверх и подержать 5 секунд. Голова в плоскости потолка. Вернулись еще 2 раза. Вернулись. И еще раз. И вернулись. Вот и все. Делайте только непосредственно перед сном, буквально максимум минут за 15-20. Можно увеличить количество повторов и времени массажа, если у вас прям такой серьезный храп. И старайтесь это делать ежедневно, так все будет сходить на нет, меньше, меньше и меньше. Попробуйте.